На тебя полетели. Я одного взял. Блять! Еще летит! Еще летит! Еще полетел! Подранок там где-то. Еще один улетел. Еще один улетел. Ой, где-то здесь вот упал. Блять, а я своего потерял, пока этого бил. Ушел, сука. Пошли этого потопчем, походим, поищем. А, вот он. Мой-то тоже, походу, раненого ставит и падает сразу. Нашел своего. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Тихо. Все нахуй. С полем. Полем, Андрюха. Вот это подъем Миша был. Ты что, пошел догонять? Ну, гляну. Сейчас я упакую его, догоню. Я даже пакета не взял, нифига никакого. Все, давай. Не хулигань. Что, не нашел? Поле. Ну и тут поле. Ну вот давай этот лесок. Давай вот тут сейчас. Ну тут, наверное, уже нехрен чесать. Чем мы так постреляли? Ну пошли на поле, выйдем и сориентируемся. Что-то у меня патроны подзаканчиваются. Просто если он туда в поле вылетел, там ему не скрыться. Вот он.
Сюда. Да где здесь? Сюда иди. Куда идем-то? Прямо? А что там, поле? Ну тогда чуть левей. Я на кромку вышел прям, блядь, вон ястреб летает, нахуй, будете его сейчас поймать. Пошли левей. А справа у тебя что там, тоже поле? Поле вот. Ну давай вот сюда левее, вот в леса. Заебись, что мы сегодня тут прошли, сейчас тропинка хоть не видно, блин. Пусть пока тут стоят, если что, задавим прям все. Вроде никого. Куда садимся? Дальше? Дальше иди, конечно. Дальше иди. Че, возьми сапоги, мешай. Сука, спалили меня. 5 штук ушло. 5 штук ушло. 5 штук ушло. Ладно, может прилетят. Они сидели вот хоть куст, видишь, такой здоровый. Посередине? Островок. Вот прямо перед ним, отсюда можно было бить. Ну как нам доставать? Хуй его знает. Ладно, надо садиться куда-то, сидеть вот спиной и хули к солнцу прыгать. Подъем. Есть, Андрюха, вон они лежат наши, блядь. 2 наших лежат, видишь? Вижу. А? Вижу, как много. Я еще въебнул, чтобы полем друган, добить, блядь. блядь.